Ванные мечты или история о том, как нас кинул очередной ремонтник. Привет, я Нелли и сделала ремонт в ванной своими руками. И, кстати, не только в ванной, а по всей квартире. Пока все шло хорошо, я подбирала для ванны все, что нужно. Нас кидает очередной горе-ремонтник, но история не о них. А о том, что ванная сама собой не сделается, а мечты, как правило, сбываются, если делать действия. Поэтому научилась выкладывать плитку на пол, так и на стены, работать декоративной штукатуркой. Тут же я стала дизайнером и декоратором, в общем, кем только не станешь, пока идешь к своей мечте. Уставала и даже порой рыдала, но сделала. Ванна еще не до конца, кстати, доделала, но уже в ней лежала. Предстоит доделать мелочи, поэтому подписывайся, и ты увидишь, как мечты осуществляются руками всего лишь обычной девочки.